Давно не виделись. Недавно меня посетила мысль собрать себе полный игровой сетап моей мечты. Думаю, у каждого геймера пролетала подобная мысль в голове, и это очень круто. Круто работать и играть вместе наподобие этого или этого. В месте, где все построено так, как хочешь именно ты, а не так, как придется. Именно такие мысли и побудили меня на создание собственной игровой зоны, в которой все будет именно так, как я себе представляю. Начиная от стола, полок и кресла, заканчивая девайсами и даже комплектующими для ПК. Все вышеперечисленное дало старт новой рубрике на канале, в которой я буду вам рассказывать о тех вещах, которые я считаю идеальными для своего сетапа игрового места. Все это будет происходить в формате обзоров, что для меня в новинку. Поэтому жду от вас конструктивной критики в комментариях, а также попрошу вас придумать название для новой рубрики. Если чей-то вариант мне зайдет, то я обязательно применю его на практике, а также вручу какой-нибудь приз или подарок. И да, прошу прощения за затянутое вступление, погнали начинать. И начнется наша новая рубрика с, не побоюсь этого слова, топовой игровой клавиатуры среднего сегмента. Речь пойдет о шедевре отечественного производства Z-Blade. Вообще, я начинал сборку своего игрового сетапа не с клавиатуры, а с коврика, но рассказать сейчас хочется именно о клавиатуре. Итак, по каким критериям я вообще начинал рассматривать себе новую клавиатуру? Первое и одно из самых важных, как ни странно, это цвет. Только белая клавиатура. Весь стиль моего будущего сетапа будет именно белый, с оттенками серого и черного. Такое ЧБ, знаете? Второе, не менее важное, это должна быть максимально тихая клавиатура. Третье, это то, что клавиатура должна стоить не как гребаный Мазерати, и за свою цену она должна вмещать максимум технологий. И четвертое, она должна продаваться именно на российском рынке, чтобы у меня была гарантия и все вытекающее. Выбор мой пал на клавиатуру компании Z, то есть Dexp, то есть DNS. Ну, в общем, вы поняли, это российская компания. А конкретно меня заинтересовала именно первая версия этой клавиатуры, Z-Blade Gaming. Почему именно эта версия, а не вторая или прошка, объясню чуть позже. Данная клавиатура подходит по всем моим критериям. Покупалась она, соответственно, в магазине DNS за 5000 рублей. Скажу сразу, найти ее можно и дешевле, нарвавшись на скидки или сделав заказ на сайте. Тогда вам она выйдет со скидкой в 1000 рублей. Что же у нас по комплектации? С самой клавиатурой у нас идет пластиковый пуллер, запасные PBT кейкапы, а также сменные свечи, о них чуть попозже поговорим. На десерт положили подставку под ладонь. И обо всем этом вкратце. Пуллер мог бы быть и металлическим. PBT кейкапы стандартные, без латиницы. Подставка под ладонь норм, так как я ей просто не пользуюсь. Приступим к самому борду. Материалы. Снизу пластик, сверху отшлифованный металл с красивыми гранями, скорее всего алюминий. Подгонка всех деталей просто идеальная, не докопаешься. Снизу 4 прорезиненные ножки, под пробелом резиночку зажали, но не сказал бы, что она нужна. Из-за металлического основания клава никак не прогинается. Также порадовали прорезиненные ножки на регуляторе положения. Причем выполнено не так, как будто насажены на саму ножку. Соответственно, как-то сползти или отклеиться они просто не могут. За это лайк. Провод стандартной средней степени деревянности и оплетки. Не модульный, это, конечно, печально. Что у нас по кейкапам и подсветке? Сами капы у нас из обычного ABS пластика с приятным покрытием. Думаю, что сотрется, но вот когда, сказать сложно. Я в клавиатуре пользуюсь около месяца, естественно, у меня пока все отлично. Толщина кнопок раза в 1,5-2 больше, чем у черной версии, чтобы не пропускать свет от подсветки. Далее о ней. Полная RGB подсветка, куча режимов, можно настроить свой стиль. Есть даже пара прикольных, которых я нигде никогда не видел. В белом исполнении клавиатура смотрится просто обалденно и эффектно. Перейдем к самому интересному – свечи. У меня версия клавы с свечами от компании Kail, а именно оптические Black Box. Сам я в свечах не сказать, что профи, мои знания лишь на уровне адепта. Что могу сказать по самим переключателям? Они максимально тихие и приятные. Звука щелчка нет от слова совсем, как и тактильного его ощущения. То есть клавиша просто идет линейным ходом до самого конца. Эффекта песка нет вовсе. Таппинг максимально приятный, который приносит просто кучу кайфа. А вот что было поначалу непривычно, так это степень срабатывания. Свич срабатывает практически сразу, как вы прожали кнопку, хоть немного. Когда привыкаешь, начинаешь ловить от этого настоящий кайф. Такой вариант свечей идеально подойдет для тех, кто не любит шум. Или у кого дома собственная семья, дети, или же спящая мама с папой. А вот чем еще клавиатура порадовала, так это ход swap системой. Данная система позволяет быстро и эффективно заменить свич на любой другой без какой-либо распайки и разборки самой клавиатуры.
Так что если захотите замодить клаву или у вас просто полетит один из свечей, вы всегда можете заменить его на другой. Для этого в комплекте и лежат запасные свечи. Раскатка у клавиатуры классическая, длинные шифты, одноэтажный Enter, ряд эфок не смещен. А вот за что стоит немного поругать, так это за смазку стабилизаторов. Не подумайте, она есть и очень хорошая, но нанесена она крайне странно. У меня на правом стабиле пробела ее с избытком, а на левом почти нет. Очень странно, но возможно это только у меня такой экземпляр. Так что у нас по итогу? Признаюсь, эту клавиатуру я хотел достаточно долго, но сомневался, что она стоит своих денег. Но сейчас, когда я активно набираю текст и играю на этой клавиатуре почти каждый день, я понимаю, это лучшее решение за эти деньги на данный момент на всем российском рынке. При этом я купил ее за полный прайс. А вы можете сэкономить, потратив совсем немного времени. Но почему же я не взял версию Blade 2 или Pro версию? Все просто. Из отличий там скорее всего плюшки какие-либо, а не новые решения. В более дорогих версиях будет уже модульный Type-C кабель, улучшенная подставка под ладонь и те же самые боксовые каилы, только уже механические. Для меня эти изменения не так важны, а вот прайс уже заметно выше, где-то на 1500-2000. Этот девайс однозначно лучшее решение для моего сетапа. Вообще, это лучшая и самая красивая клавиатура в этом ценовом сегменте, по моему мнению. На российском рынке уж точно. Вот такой вот затянутый видос получился, надеюсь вам понравилось, пишите свое мнение в комментариях, а также поддержите видос лайком, это сильно мотивирует делать новые ролики. Также не забудь подписаться на канал, тут я рассказываю об играх и девайсах, а также немного о стриминге. Кстати, ссылка на Twitch канал будет в описании, заглядывай туда, там много интересного. Ну а на этом я с вами не прощаюсь, увидимся в онлайне.